Что они добавляют в краску? Я усердно продолжаю искать эту субстанцию, чтобы получить такой 3D-эффект. В прошлый раз, по вашему совету, я добавляла клей. Но краска получилась очень тягучая. Она напоминала расплавленную ириску. И на холст, конечно же, легла неравномерно. Эффект мне не понравился. Давайте разбавим клей с водой. Вы мне тоже советовали это сделать, потому что, правда, в чистом виде клей очень густой. Итак, я делаю все на глаз, наливаю воды, перемешиваю. У меня, кстати, новый классный набор. Unipen Pack Trio, влюбленные котики. Краски в наборе потрясающие, и есть цвет, который нам нужен. Набираю пипеточкой разбавленный клей и добавляю несколько капель в краску. Перемешиваю, давайте посмотрим, как выглядит это на холсте. Краска ложится лучше, но все равно не так идеально, как нужно. Будем искать снова. А пока похвастаюсь новым набором. Посмотрите, какие 3 красивых сюжета. Какая четкая схема на холстах. И какие сами холсты плотные. Краски потрясающие. Еще на этот набор сейчас большая скидка. Пишите его заказать. Артикул в описании.